Здравствуйте, дорогие друзья! Я желаю здоровья вам и вашим близким. Но если вдруг случилось так, что вы или ваши близкие заболели, если у вас случилась ангина, грипп или просто простуда, то это видео для вас. Как-то раз мой муж заболел. И никакие антибиотики, никакие лекарства не помогали. Температуру мы максимум скидывали до 37 градусов. Прошло уже 2 недели. Врач начала уже нервничать, послала нас на МРТ. Никаких результатов нет, в легких вроде как все чисто, но улучшений не было. И вот тогда мы стали обращать внимание на старые методы лечения, и они нам помогли. Итак, что же это было? Мы купили зеленую редьку, так как черные не нашли. Купили небольшую баночку меда. Тогда она как раз в магазине по акции была 120 рублей. Буквально 100 грамм. Там было совсем немножко. Я эту редьку натерла, перемешала с медом, и в течение дня по чайной ложке примерно в час я эту редьку ему скармливала. Да, может быть, это не очень приятно, но тем не менее. Не забывайте, пожалуйста, что могут быть противопоказания по приему редьки, по приему меда. У кого-то, возможно, аллергические реакции. У кого-то желудок, может быть, не переносит острое. Будьте, пожалуйста, аккуратней. Но это средство действительно помогает. И еще раз подчеркиваю, убедитесь, что у вас нет противопоказаний. И для восстановления жизненного тонуса он кушал лагман. Кушал лагман и шурпу. Вот и весь секрет, дорогие мои друзья. Желаю вам здоровья, счастья. Пока-пока.